Если бы я только мог в какой-то мере воспроизвести песню Данияра. В ней почти не было слов. Без слов раскрывала она большую человеческую душу. Ни до этого, ни после, никогда я не слышал такой песни. Она не походила ни на кыргызские, ни на казахские напевы, но в ней было и то, и другое. Музыка Данияра вобрала в себя самые лучшие мелодии двух родных народов и по-своему сплела их в единую неповторимую песню. Это была песня гор и степей, то звонко взлетающая, как горы кыргызские, то раздольно стелющаяся, как степь казахская. Я слушал и диву давался. Так вот он, оказывается, какой Данияр, кто бы мог подумать. Когда, казалось, угас последний отзвук песни, ее новый трепетный порыв словно пробудил дремлющую степь, и она благодарно слушала певца, обласканная родным ее напевом. Широким плесом колыхались спелые сизые хлеба, ждущие жатвы, и предутренние блики перебегали по полю. Могучая толпа старых верб на мельнице шелестела листвой, за рекой догорали костры полевых станов, и кто-то, как тень, бесшумно скакал понад берегом в сторону Аила, то исчезая в садах, то появляясь опять. Ветер доносил оттуда запах яблок, молочно-парной медок цветущей кукурузы и теплый дух подсыхающих кизиков. Долго, самозабвенно пел Данияр. Притихнув, слушала его зачарованная августовская ночь, и даже лошади перешли давно уже на мерный шаг, будто боялись нарушить это чудо.